17 августа силовики провели обыск в здании муниципалитета города Торецка. Городского голову Слепцова заподозрили в участии в террористической организации и посягательстве на территориальную целостность Украины. Напомним, некоторые жители Торецка неоднократно осуждали поведение Слепцова во время так называемой «русской весны». Слепцов симпатии к пророссийским боевикам отрицал. Подлил масло в огонь митинг против военных в центре Торецка в ночь на 5 июля этого года. Після митинга губернатор Донеччини Жибрівський заявив о проверке тарецького мэра. Сказати, винен чи винен має суд, а для цього мають провести розслідування Служби безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури і спрямуватися до суду. Така задача перевірити всі факти ще чергове дана, поставлена перед Службою безпеки України мною. Обиск в зданні Гурсовета силовики почали рано утром і закончили около п'яти часов вечора. Все это время возле здания дежурили местные жители. Ожидаем ареста и суда. И, наконец-то, наказание виновным в том, что произошло в нашем городе. Виновным за то, что погибли люди, людей пытали, наши разрушения. И сейчас до сих пор идет война. Эти люди организовали это все, поддержали, спонсировали. И вот, наконец-то, реальность за них взялись. Вот мы сейчас это наблюдаем воочию. Я понимаю, что происходят какие-то события в городе, и, по-видимому, кардинальные события. Я надеюсь на это, что в городе произойдут кардинальные изменения, и город станет действительно проукраинским, и начнет э, жить по законам Украины, а не по законам, не знаю... По понятиям. По по понятиям да. Вот мне подсказывают, по понятиям. К вечеру мэра Торецка доставили в суд города Краматорска. Здесь решали отпустить Слепцова домой или арестовать. Свою вину он не признает. Я никаких действий в плане сочувствия, в плане материально, материальной помощи, организационных вопросов, предоставления каких-то преференций боевикам не делал. И аппарат исполкома тоже. Судья Краматорского городского суда полностью удовлетворила просьбу прокурора. Торецкого городского голову арестовали прямо в зале суда. Прокурор Турдонецкой области данное решение задоволено. Ощекуемо подачи апелляционной скарги от защитников. Та будем выставить свои э, интересы. Адвокат Слепцова заявил о подготовке апелляции он не может находиться под стражей в силу своих заболеваний. Это, по большому счету, правосудие обрекло его на медленную смерть, потому что мой подзащитный болеет сахарным диабетом, ишемическая болезнь сердца, травма у него есть. И в условиях СИЗО, естественно, лечение нормального предоставлено не будет. По решению суда Владимир Слепцов проведет в камере 60 суток.